Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня я хочу с вами поделиться еще одним золотым словом. Какое же слово я сегодня? Сегодня четверг, и заканчивается неделя, и зачастую мы думаем, чем заниматься на этой неделе, в этой выходные. Вы знаете, и слово, которое я хочу с вами поделиться сегодня, называется важность подготовки. Важность подготовки. Вы знаете, зачастую мы считаем, что кому-то повезло в жизни, вот тому повезло, вот у того-то, почему-то у того получается, а у меня не получается. Почему-то тому везет, а мне не везет. Я хочу вам сказать, что нет ничего подобного, как везение в этой жизни. Везение такого понятия нет. Никому не везет, просто так. Вот тем, кому мы говорим, что везет, как раз им везет только по одной причине. Знаете почему? Потому что они хорошо подготовлены. Либо они хорошо подготовлены к жизни, либо они хорошо подготовлены к данному занятию, либо они просто хорошо подготовленные специалисты в своих делах. Вы знаете, зачастую мы думаем, что просто потому что мы выходим делать какое-то дело, что оно должно получаться. Но не всегда так бывает. Допустим, чего далеко идти-то? Мы в основном, как мы с вами выходим замуж или женимся? Мы женимся, потому что мы влюбились, или мы посмотрели, кто-то нам понравился. Но вот так нельзя жениться. Жениться или выходить замуж нужно только после того, как человек почувствует, что он достаточно подготовленный. Что он достаточно подготовленный. А что значит достаточно подготовленный? Это значит, надо узнать все о замужестве или о браке. Что значит быть женой? Какие же ответственности жены? Какие права жены? Какие обязанности мужа? Какие привилегии мужа? Что значит быть отцом? Что значит быть мужем? Что значит быть добытчиком? Что значит быть хозяйкой? Что значит быть мамой? То есть, что Бог говорит о браке? Какие есть успешные браки? Почему они успешные? Почему изучить, допустим, те, которые уже живут 50, 20, 30 лет в браке, почему у них это получилось? Почему они живут так долго вместе? А те, у кого не получается так долго жить, почему не получается у них? Изучить все факторы, которые являются причиной то ли успеха брака, то ли развала брака. Когда человек, будучи 19, 18 или 20, 25 лет, уже подготовленный жизнью в браке, тогда уже и если жена, с одной стороны, и муж подготовлены, тогда мы можем говорить, им повезет в браке, потому что они подготовлены. Везет только те, которые подготовлены. То же самое, как спортсмены. Вот, допустим, те спортсмены, кому мы восхищаемся, кому мы восхищаемся на экране, допустим, братья Кличко, хорошие боксеры, или Шевченко у нас, Андрей, мы думаем, талантливые боксеры или талантливые спортсмены. Как вам сказать, да, талантливые, да, само собой подразумевается. Но вот одни таланты далеко не понесет никого, не повезет никого. То есть, таланты есть таланты. Но если бы они не подготовили, допустим, Шевченко, если бы у него не было много часовой подготовки, даже сверх подготовки, больше, чем даже свои коллеги, у него этот талант бы не раскрылся бы никогда. Также братья Кличко, да, у них природные данные, но пускай они вам расскажут, какие изнурительные процессы подготовки они проходят. Именно благодаря этим подготовкам они могут потом с такой же уверенностью выходить на ринг, или на сцену, или на поле, и ожидать, что у них все выйдет. Все зависит от того качества подготовки, которое мы приводим или приносим в любое дело. Если мы хотим стать бизнесменами, зачастую многие становятся банкротами в жизни и не получается, или у них бизнес, или бизнес терпит поражение, из-за того, что у них подготовка недостаточная. Допустим, я знаю многих молодых людей, которые заканчивают вуз, и думаю, что сразу пойду, начну свое дело, или пойду
буду работать и у меня все получится. А наоборот, получается, потому что вуз это еще не подготовка, это всего лишь знание. Помимо вуза должна быть работа над собой, должна быть самоподготовки. Именно вот от этого количества и качества самоподготовки и зачастую зависит успеха человека в жизни, в любом деле. Человек не может стать талантливым врачом, если он над собой не работает. Подготовка определяет качество успеха в любом деле. То ли это в семье, то ли это в профессиональном плане, то ли это в какие-то еще делах житейских, без хорошей, качественной подготовки успеха нельзя увидеть ни в любом деле, ни в чем. Но залог успеха в любом деле есть хорошая подготовка. Поэтому давайте мы примем для себя решение, что я буду человеком качества. Я не начну никакое дело делать, я не начну вообще ничего делать, если я не убежусь прежде всего, что я хорошо подготовлен к этому делу. Вот такие, допустим, музыканты великие, которыми мы восхищаемся, как Чайковского, как Бах, Бетховен. Знаете, их жизнь это была сплошные подготовки. То, что мы теперь восхищаемся ими сейчас, это всего лишь результат. Но на самом деле эти люди жили жизнью, но очень изнурительной труда и подготовки. Если мы будем людьми качества, подготовки вот таким образом, то, конечно же, мы сможем иметь непоколебимый успех в чем бы это ни было. Да благословит вас Господь.